Рудольф Валентино. Первый секс-символ Голливуда, который сводил с ума женщин одним только взглядом. Его славу можно было сравнить только со славой Элвиса или Битлз. Но все-таки он был первой суперзвездой. Он хотел стать знаменитым. Для нас он был небожителем, чем-то недосягаемым. Но цена за это оказалась слишком высокой. Слышите? Тишина. Валентино сейчас здесь. Хорошо, я расскажу вам мою историю. Немая жизнь. История женщины в черном. Рудольфу, запомни. Женщины, как и слоны, никогда не прощают.